2020 год. Мы начинаем с путешествия в Стокгольм. Летим мы с пересадкой. Финская авиакомпания Finnair. Хельсинки и потом уже из Хельсинки в Стокгольм. Это лоукостер, поэтому мы запаслись едой. Будем здесь перекус устраивать. Finnair не лоукостер. Ну, выглядит он, да, как лоукостеровский. За все стригут надо денежки, платить. Да. Все бесплатного здесь нет. Koko miestä Finnair ja Wonder.